нам удалось найти двух исполнителей-виртуозов и пригласить их к нам. Они высвистывают самые трудные в техническом и мелодическом отношении произведения. Их знают на всех широтах, на всех континентах. Впервые на нашей сцене два пля-кан-два. Дорогие друзья, вы уже, конечно, поняли, что эту милую актерскую шутку, эстрадную пародию исполняли народные артисты Советского Союза Ростислав Янович Плят и Владимир Аркадьевич Канделаки. Скажите, а правда ли, что ваш ансамбль «Два пля-кан-два» организовался в 1932 году? Нет. А вам приходилось когда-нибудь работать в одном театре? Нет. Да. А вы играли в одном спектакле? Нет. Да. Снимались в одном фильме? Да. Нет. А вы вообще знакомы? Нет. Да. А что же вас свело вместе? Неужели участие в нашей передаче? Да, за что вам мы чрезвычайно признательны. А мы вам. Спасибо. Вот сила ваша. Спасибо. Вы знаете, как-то сижу дома, и вдруг мне захотелось свистнуть. Вот я и свистнул, и появился Плят. У меня набрано у себя возникло желание. И мы пересвистели. И вот с тех пор мы Плякан, Плят, Канделаки.